И это видео будет только годным. Только Бока не лагай. Только Бока. Мне только World лагает. Ну все, придется вот. Сейчас быстро вот так вот заходим. Только World. Сейчас будет игра, вот уже включен. Наша повествователька. Вот. Загрузка идет. Точно. Ура! Там звук появился. Это 4. Надеюсь, все будет хорошо. Хоть завтра день влюбленных, про девушки героев. Завтра было бы, если бы, понимаете, вы заходите тоже в свою договор. Фу, так. От экрана пахнет не очень. Ну ладно. И мы в доме. И сегодня мы будем с вами играть в Talk World. Я, конечно, снимала видео про Talk World, но никак не, как сказать, не выкладывала видео, удаляла их. И вот, вы понимаете. Это мои персонажи. Это мой мышь. Поздоровайся. Привет. Ну не так здороваться надо. Ой, как жалко. Я забил. Я вспомнил. Всем привет. Ой, да, точно, наконец-то ты вспомнил. И всем привет, мои котики абрамультики. И это мое лицо. Просто хочется вас так поцеловать. Мои пушечки. И с вами я, Кириана, и вы на канале Ариана. Ладно, это было лишним. Сейчас мы будем переделывать кое-что. Сейчас мы с вами кое-что переделаем. Надо открыть этот ящик. Берем. И оттуда игрушки перекладываем. Ой. Конечно же, это... Домик только для послушных девочек. Та самая моя непослушная. Hello, baby. Да, лягушечку. Далее. И делаем большую шкафендру. Ладно, конечно, нет. Мы с вами будем делать большой шкаф. Да уж. Конечно, мало вешалок. О! Вот же, конец-таки. И это все мы должны заполнить. Да уж, нет. Не буду я заполнять таким образом. Сразу берем эти штучки. Берем, наверное, шкаф. Хотя нет. Идем в полки. Мы служим и верно служим. Да, такая вот у меня будет гардеробная. Конечно, она очень странная, но тут много одежды поместится. Зато очень даже рабочая, и я вам ее советую, такую гардеробную. Так хорошонечко все работает. Миленько. Ой, зачем мне третий? Потому что мы будем сюда еще такой маленький лягушечка лазить. Такой
гусатое болото, такое маленькое. И что мы еще, наверное, сделаем? Нам же, наверное, нужно какой-нибудь стульчик или еще что-то. И для этого я возьму пуфик. Пуфик раз, пуфик два, пуфик. Вот пуфик два. Сразу. И третий можно. Хотя четвертый чем помешает? Даже 4 семьи. 4 человека. Вот. Сейчас можно тут прям самые видные места. Одежду положить. Сразу вот. И это такой, да, влог. Очень годный влог. Мы аж спым. Да. Конечно, это не очень годный влог, но зато я вам помогаю ходить шорохи, потому что это я на кровати шарахаюсь туда-сюда. Простите за посторонние звуки, ваши любимые. Теперь комод мне просто попросту не нужен. И не спрашивают, для чем мне такая штука нужна. Думаю, просто так. Вы понимаете. Так, кто у нас поймет? Детский шкаф. Вообще у меня есть подгузники, которые я, может быть, вообще я что-нибудь... кстати, сегодня мы пойдем за одеждой новой. У нас ее целый, даже уже не могу сказать, что. Ой, да ладно тебе, не злись. Опять нет уж. И дай мне мою кредитку. Я пойдем в магазин. Ну, позязя. Ладно. Ура! Но мы уходим. Вот. Новая одежда. Там нету новых одежд. Что я себя накручиваю? Там есть одна детская одежда, а детских одежд у меня мало. Вот. И поэтому мне нужно... Так. Пока дойду. Вот. Тут у нас закрыто. Вот так надо открыть. И будем мерить эту ужасную одежду. Не очень так уж и плохая одежда. Да, я сейчас не Apple Pencil играю, что это Дед Морозовская. Ой. Да тут еще есть одежда. Господи, мне мужской нужно. Классно, берем. Мужик. Мне не очень. Держи. И это бесплатно. Хи-хи. Ну а что, лучше бесплатно, чем платно. Так, пижамка нам не нужна. Простите, не успела остановить и сделать реакцию. Детская. Ну, а дальше, как вы понимаете, уже неинтересно. Хотя вот это... Стоял. Берем.
Такая магазинная. Да. И это бесплатно. Халявщики. Поняли меня? Мы халявщики. У меня лагает только World. Я не могу взять обычную коробку. Это типа оно закрывается. А куда это закрывается? Этот звук есть. Это типа он в невидимку. Ой, что такая елочка? Ну ладно. Конечно же мы приведем это обратно. Надо его покормить. Вот. И теперь нам надо идти. И для моих подписчиков я выключаю звук. И мои не подписчики просто мне отдать. Сейчас, кстати. Теперь мы должны немного распарампать и сейчас. Ой, ну ладно. Без разницы. И все. На этом СМРчик закончен. А всем приятного просмотра дальше. Да, я не знаю почему, ничего не нужно локацию, но мы сейчас выходим. Ой, я на паузу, я поставила на паузу, я взяла там одну одежку и вам даже не показала случайно. Капибара. Одежда на этих локациях. Одежда на вот этой локации. Есть очень прикольные 3 одежды, которые я взяла. Которые у меня уже там. На почте есть одежки. И там. Ну, короче говоря, есть одежки везде. Есть 2 супер красивые одежки. Вот тут я их перенаряжала. Вот тут 2 одежки, вот тут одна. Тут еще классный есть. Ну, короче говоря, все, я ухожу отсюда. Капибара! На почту, мы пойдем на почту. Мне должна выпасть классная одежда потом. У некоторых она уже выпала, а у меня ее еще нету. Но ждем уже пятницу и субботы. Прям с нетерпением. У моей подруги каждый день подарки выпадали. И вот это мы тоже берем носочек от Литы, или как там ее, Литы, Латты. Я еще 3 одежки взяла, купальничек. Давайте сразу без персонажей. Тут что-нибудь попытаемся еще найти. Так, это тоже прикольно, но у меня нету карты. Поэтому я не беру этот кошелечек.
Просто без карточки он мне не нужен. Вот. Прям... Смотрите, что настоящее. Это мышка или это? Мне кажется, это. А вам? Вау, маленькая одежка для ребенка. Даже папа сказал, вау. Хоть он и в другой комнате, но ладно. Еще вот такая одежда классная. Особенно классно контрактики подписывать. Нет, стоп. Распаковываем. Ах, я не Вэнсдуй. Целых 2 одежки, блин. Мне надо еще в один магазин сходить за одежкой девочки. Девочка, хоть она и не очень эта одежка будет, ну ничего, потому что им это тоже сойдет. Сойдет срок. Мы запаковываем все в это подарочек. И идем на другую локацию. Хотя, стоп, что это такое? Бабушкины пирожки! Это тоже можно взять, но тоже красивое прям. Прям очень супер красивое. Это подарок для жены. А жена тут и я, так что капибара, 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 капибара. Почему у меня нету старой одежды? У меня есть, конечно, несколько, но у меня нет той, которую я хотела. Ну блин, опять сюда влезло что-то ненужное. Как всегда. Цепичный. Ну вот. 1023, это тоже красиво. Котики красивые. Но они недостойны меня. Вот. Это называется капибара. Капибара, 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 капибара. Колокольчики, тут нам послаймы, Карл. Пираты, Рик-Керл. Интересно. И тут опять тут. И тут какой-то небогатый костюм. А нам нужны богатые, мы же богатые. Берем, конечно, вот это платье обязательно. Оно очень милое. Прям очень супер красивое. И платье мы ложим. Это отдельно для детей. Сразу берем это платьюшко. И это уже сильно много одежды, которую мы взяли. Ну ладно. Это даже еще примерно где-то мало половин. Сразу сюда ложим. Тут у нас много еще места. И потому что мы обрыли всю 5. Ладно, это, конечно, не 5, но ничего. Тоже. Да. Ничего, так классно тоже кричу. Идем из этой локации. И мы идем в магазин одежды. Наконец-то. И рылись по всяким локациям, искали одежду. Но почему мы не додумались сходить в магазин одежды? Точно, там же уродская одежда. Как я могла забыть? Ой, я забыла. Я себе вот эту одну вещичку возьму и вещичку детям. Потому что мои дети не богатырить. А где тут плачет? Тут и нет, тут не принимают. Тут бабка шьет. Этот крампет. Тут даже нет нормальной вещички. Потому что все бабка шьет. Это бабка.
Это детка. Бабка-детка. Сумку от Гурчи. Я же правильно говорю? Гурчи. Это Гурчи, понимаете? Это Гурчи, это модный бренд. Эта сумочка Гурчи мне муж купила. Конечно, все одежды для ребенка сделаны с любовью. Берем убедительно все, потому что у нас нет одежды для детей. Мы бедняки. Нам вынужденно надо взять, да? Поэтому такие шорохи. Вот. Сейчас мы трясем, чтобы нам выплеснуло это солнце. Ничего. Ну, собственно, облака теперь ура, теперь не будет этого. Заходим на... Нет. У нас еще одна вещичка. Эта вещичка находится в одном наборе. Это очень красивые такие вот вещички. Но мне не нужны. Находим набор. Есть у нас набор русалки. Забираем, если, конечно, вы поплавать как русалки. И осталось еще одно. Я вам говорила, находим набор повара. И вам говорила. Вот он набор повара. И тут даже с самого изначального вида виднеется такой маленький милый костюмчик, который мы тоже забираем с собой. Эти все покупки уносим домой. Вот мы уже домой пришли с сумочкой Гуччи, за которой... Да сколько у тебя этих одежд и сумочек-то нас достало. Как видите, много. Как видите, теперь одежды и так далее у нас обосрились. Вот. Теперь у меня есть одежды. Это если что-то не влезает на полочке сюда, хотя тоже сюда можно. Ладно, теперь нам этот пакетик просто попусту не нужен. Да, я пакетики выбрасываю. А, нет, у нас еще остался вот такой маленький милый русалочек хвостик. Все, эта ракушка нам не нужна, но мы ее просто так оставили себе. Она тоже вешается. А я не знала. А стоп, а сумочки тоже так вешаются? Ладно, не буду проверять. И это такая милая баночка со сверчками. Такая милая ваза. Эстетичная. И у нас осталось... У нас так много одежды. И раз, два, три. Тут еще детская одежда. 2 одежки детской. Господи, у меня теперь 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 одежек. Это рекорд. У меня не так уж и много места осталось для всего этого. Ну все, место закончилось. А у меня тут еще 2 одежки. Ну, раз не влезает, положим. Конечно же. Дайте мне нормально взять. No. Окей, убираем. И ложим его вот сюда.
И простите, что это видео так долго длится. Просто пока я ходила на эти локации, я успела 5 раз облизнуться. Но нет, больше. Потому что это все теперь богатство мое, и оно на виду, его не надо искать. И ну, а всем пока-пока. И у меня будет скоро больше одежды. Но всем пока-пока. Ждите новых видео.